Привет, я продолжаю проект вампирской печи. Ссылочка на проект будет под роликом, он еще не завершен. Уже появилась дополнительная конструкция арки. Также я буду утеплять печь. Но об этом в следующих видео, а сейчас я приготовлю пиццу в печи и вам расскажу рецепт. Да, кстати, кто спрашивал про тягу, тяга, как видите, отличная. Любая пицца начинается с приготовления теста. Рецепт довольно простой. У меня тут тесто в 3 раза больше и диаметр другой. Порция в этом рецепте примерно на диаметр 30-32 см и размер универсальный практически для всех духовок. Нам нужно 220 грамм теплой воды температурой 30 градусов, столовая ложка сахара без горки или 2 чайные ложки меда. Рецепт с медом я подглядел у итальянцев. 7 грамм свежих дрожжей. Все это смешиваем и оставляем на полчаса. Далее 1,5 чайные ложки соли. Нет, это не ошибка. Если будете пробовать тесто, вам покажется оно очень соленым, но потом все это разойдется. Далее нам нужно около 320 грамм муки. Это в зависимости от типа и гигроскопичности самой муки. И постепенно помешивая, можно порциями высыпаем в опару. Не опару в муку, а муку в опару. Так будет вам проще размешать, и она лучше разойдется. Все тесто готово. Берем емкость, смазываем маслом края, чтобы не прилипло. Накрываем пакетом и убираем на часа 1,5-2. Примерно так, в зависимости от того, какая температура. Далее вам нужно достать тесто и обмять его, сложить вовнутрь с 4 сторон и скатать вот такие шарики, чтобы у вас получились колобки. И оставляем потом еще часа на 2-3, как поднимется. Ребят, это самый быстрый рецепт, чтобы сделать пиццу день в день. Ну а правильный рецепт итальянский, конечно, с вечера ставить в холодильник, но это уже другая история. Далее я растапливаю печь и буду ее греть до 360 градусов. Ну а вы включаете духовку, греете ее максимально, это где-то обычно 250 градусов. Это обязательное условие для приготовления правильной пиццы. Печь топилась где-то примерно около 2 часов. На улице 20 градусов, ушло такие 3 кучки дров. Думаю, уже можно отгребать угли и проверять температуру. Я использую обычную карщетку, примотанную к длинной ручке. Щетка с нейлоновым ворсом у вас сразу расплавится. Смотрим. 300, да, где-то 350-360. Отлично. Я беру смоченную тряпку, накручиваю на лопатку и буду протирать пот от золы. Даем поду чуть-чуть остыть, так как сразу пицца может просто подгореть сильно. Вообще проверяют так, кидают муку, и если она сразу горит, то нужно чуть подождать. Важное условие это, чтобы сбоку оставались гореть дрова. Огонь будет помогать приготовиться начинки сверху, с боков. Ну а пока можно заняться приготовлением теста и начинки. Делать я буду сразу на лопате. Посыпаю мукой, чтобы оно лучше сползало, и растягиваю руками. Никакой скалки, вы просто его примнете, и оно у вас плохо поднимется. И с краю оставляем ободок, бортик. Поливаем небольшим слоем оливкового масла. Это создает прослойку между тестом и соусом, чтобы последний не впитывался в тесто и не размягчал его. В качестве соуса идут помидорки итальянские. Они либо перемолотые, либо кубиками, либо цельные. Никакой кетчуп, никакие томатные пасты, разведенные водой, не подходят. Это все очень важно, все эти мелочи в итоге создают общий вкус пиццы. Следующая часть — сыр основы пиццы, любой итальянской пиццы — это сыр моцарелла. Это также важная составляющая. С другим сыром у вас будет другой вкус. Есть рецепты с пармезаном, но он идет там не основной составляющей, а как дополнительный сыр, но это другой рецепт совсем. Далее я кладу свежий тунец, обожаю его. И чуть-чуть белого лука, не горького. Не нужно валить в пиццу все, что есть в холодильнике. Вкусно не будет. Я убираю пиццу теперь в печку и будем наблюдать.
Ну вот, минуты 2-3 прошло всего, еще минутка-две и все, и готово. Благодаря такой большой температуре. Диаметр моей пиццы около 40 сантиметров. Если тесто будет потоньше и диаметр меньше, это 2-3 минуты. В духовке это минут 10 где-то будет. Но такого вкуса не получится. Ну и все готово, достаем. Чуть-чуть подгорело, а в этом ничего страшного нету вообще. Если вы заметили, итальянские пиццы правильные, они как раз вот чуть-чуть с боков, с пятнышками темными. Могу сказать смело, все, что вы пробовали на доставке в сетевых пиццериях, это не пицца, это просто пироги с начинкой. Прошло где-то полчаса, и под печи остыл где-то на 20 градусов. При этой температуре пицца также готовится без проблем. Следующая пицца с белыми грибами, лесными белыми грибами. Попробуйте обязательно. Очень ароматная и очень вкусная. Если пиц планируется много, ничего не мешает сдвинуть на середину огонь и просто еще раз подтопить. В течение 1,5 часов не спеша приготовили 3 пиццы диаметром 40 сантиметров. Прошло 2 часа, и под печи остыл до 270 градусов. Снаружи при этом температура кирпича составляет 126 градусов. На ночь в остывшую печь я ставлю гречку, а утром она получается просто волшебная. Пишите комментарии, по возможности отвечу всем. Ребят, если вам понравился этот ролик, поставьте лайк. В следующих видео буду обязательно завершать проект, утеплять, штукатурить. Всем удачи, до встречи!